Вот замечательная панорама открывается перед нами. Вершина Иудейских гор и овцы. Овцы, вот мы видим вдалеке пастуха, бедуина. Замечательная красота. Это те места, где родился Самсон. Здесь он ловил овец, здесь он, лисиц, связывал им хвосты, посылал их на поля филистимские. Здесь он сражался за Израиль, здесь он побеждал. Во славу Бога Израилева. Замечательная панорама, открывающаяся вершины Иудейских гор перед нами.